Так, всем привет! Ну что, я хочу начать снимать видео о путешествиях, рассказывать вам об интересных местах. И сегодня наш первый день, мы начинаем. Поедем в Смоленскую область, проедем Можайский Кремль, Бородинское поле, посмотрим музей и всю эту панораму историческую. Потом нас ждет Вязьма, классная дорога, посмотрим, позволят ли погодные условия. У нас вот прошел дождь, поэтому довольно сыровато, а там будет серьезный оффроуд. Старая Смоленская дорога, почитал про нее, очень интересный участок от Вязьмы до Дорогобужа. Так что будем смотреть, и в Дорогобуже нас ждет самый большой глобус в Европе. Посмотрим, что это такое за достопримечательность. Ну что, и буду делиться с вами всем, что будет на нашем пути. Погнали! Опаньки, а что это у нас за новый мост? Блин, не могу никогда мимо проехать, когда что-то такое новое для себя вижу. Так, ну слева что-то я не вижу каких-то вариантов дороги. Поедем тогда, что, посмотрим, что справа у нас там творится. О, вообще прикольный мост. Мне это видео Эндурак 666 напоминает, он вечно на таких гоняет. Так, блин, и как и тут развернуться? Так, ну что, разведка проведена, в принципе ничего страшного, наверх заезжаем, там есть где развернуться, так что погнали! Что, мы в Можайском Кремле. Это, наверное, главная крепость, которая охраняла Российскую империю со стороны Запада. Самое такое стратегическое направление. И деревянный детинец был построен еще в 12 веке. Вот, в 13 веке несколько раз он безуспешно осаждался во время разных междоусобиц. И в 1293 году был сожжен все-таки монголами. Вот, а потом с 14 века он попал в управление Москвы. Князь Юрий Данилович отстроил новые стены, которые уже и выдержали и осаду литовцев, но был все равно уничтожен в 1382 году Тутанхамышем. Ну и с 1624 по 1626 год уже был отстроен вот этот каменный Кремль. Тот, который мы видим его сейчас, ну, то, что, соответственно, от него осталось. Так, ну а сейчас едем в музей Бородинской битвы. Ну и заодно встречаюсь там с Антоном и Настей. Вместе уже продолжим наше дальнейшее путешествие.
Так, а что это вот у нас тут такое за красота? Так, ну что, еще одно какое-то укрепление времен Первой мировой войны. О, вот это панорама, потрясающе. Да, конечно, феноменальное количество памятников на единицу площади. Даже не успеваю ко всем подъехать, посмотреть. Так, а вот и музей Бородинской битвы, основной музей. Вообще это огромная территория, 110 квадратных километров, на которой расположено более 200 памятников. Вообще потрясающее место, на самом деле, очень рекомендую. И потратьте здесь несколько часов, в этой окрестности, не именно в этом музее. Очень атмосферно. Хоть и, конечно, грустновато. 26 августа 812 года здесь состоялось самое кровопролитное однодневное сражение в истории человечества. Погибло 70 тысяч человек, 30 тысяч со стороны французской армии и 40 тысяч со стороны русской армии. В итоге русские отступили и были готовы дать отпор под Можайском, но Кутузов велел отступать дальше, отступили до Москвы, сожгли Москву и выиграли войну. В России так бывает. Выиграли войну 14 декабря 812 года. То есть не прошло и полгода с момента проигрыша здесь, на Бородинском поле. Вот такая интересная и печальная все-таки история. 70 тысяч человек. Это, трудно представить, на самом деле. Это был 12-часовой бой, где за минуту в среднем погибало 100 человек. Каждую минуту 100 человек. А еще интересный факт. Раньше сражения шли по-другому. Генералы были на передовой. Под Барклаем де Толли погибло 3 лошади за это сражение. Он менял лошади, они умирали. При этом сам он не получил даже ранения. Вот тоже такой интересный факт о том, какие сражения были в 1812 году. Ну и, как видите, хватает и мемориалов Великой Отечественной войны, Второй мировой. Танк Т-34. Здесь тоже, конечно, шли ожесточенные бои. Так, ну что, сейчас мы встретимся с Настей и Антоном и поедем по исторической старой Смоленской дороге, которая соединяла Московский Кремль и Смоленскую крепость. Увидим, какая она. Туса. Гусиная туса, да?
Так, ну и вот мы все вместе едем по старой Смоленской дороге. Это участок от Вязьмы до Дорогобужа. И он порядка 90 километров. Потрясающая, очень красивая дорога. Навигатор рисует, что километров 30 у нас будет асфальта, потом километров 30 будет бездорожья, и потом снова 30 километров асфальта. Причем мы поизучали форумы разные внедорожные. Говорят, дорога там очень непростая, в основном для легких мотоциклов либо квадроциклов. Ну что ж, посмотрим. Едем, пока очень классно, красиво. Вообще пустынная дорога, потрясающая природа. Поглядим. Так, ну и пока есть время, давайте я вам расскажу историю этой дороги. Создание старой Смоленской дороги датируется 14-15 веками. Эта дорога являлась старейшим и кратчайшим водно-сухопутным путем из Европы в московские земли. Вот. По старой Смоленской дороге отступали русские войска под натиском армии Наполеона в Отечественной войне 812 года. Но и по ней же Наполеон с остатками армии бежал от Москвы на запад, как раз вот начиная с Вязьмы. Также Великая Отечественная война тоже оставила больше отметин даже, наверное, в истории старой Смоленской дороги, чем вся ее многолетняя история. Повторяя события 812 года, обессиленная Красная Армия отступала к Москве и ожесточенно сопротивлялась натиску фашистских войск. Вот, и вплоть до 1943 года линия фронта проходила в районе поселка Уваровка, а немецкие войска, окончательно увязнув в сопротивлении советских солдат, также начали готовиться к обороне в районе Дурыкина. А в 1943 году, повторяя путь армии Наполеона, немецкие войска стали отступать по всей линии фронта в результате Ржевско-Вяземской операции. Ух ты, ёб твою мать! Что за снято? Бля, Юра, ты такое не видел. Тебе нужно там помогать? Так, ну вот мы добрались до Дорогобужа. Да, старая Смоленская дорога, конечно, огонь. Я в восторге. Так, ну а здесь у нас самый большой глобус в Европе. Больше только в Нью-Йорке. А Дорогобужский глобус достигает высоту 12 метров. Диаметр у него 10,5 метра. Это в 2007 году рабочие Дорогобужского химического завода решили сделать из старого газгольдера глобус. Вот такая вот красота. 12 тонн его вес, сделан из старого газгольдера.
Вот мы и подъезжаем к городу-герою Смоленску. Мы находимся внутри Успенского собора в городе Смоленске. Он был возведен на рубеже 17-18 веков в память о героической обороне Смоленска 1609-1611 годов на месте одноименного собора XII века. Ну и самое главное, в Смоленске мы нашли оленя 1910 года. Сейчас будет небольшое шоу от Насти. Он уже готовится. Разминается, чтобы его оседлать. Надо по рогам залазить. А с той стороны лови. Я видео делаю. Такой скользкий. Наш тур выходного дня завершился. Вышел отличный вариант двухдневного маршрута из Москвы. В описании ролика я также написал координаты мест, которые мы посетили. Надеюсь, вам понравилось видео. Я вот только начал снимать путешествие в таком формате. И напишите, пожалуйста, в комментариях, что вам понравилось в этом видео, что мне еще нужно улучшить в съемке или в монтаже. Ну и буду очень рад лайку, подписке. Будет много интересных маршрутов. Так что всем пока, подписывайтесь.